придумал тебя, это грех, ты прости мне. Я придумал со скуки, а быть может с тоски. Просто вечером длинным, просто вечером зимним мне придумать тебя оказалось с руки. Я вошел осторожно в твою жизнь, не нарушив твою странную явь, твои странные сны. Но когда ты спала, вынув взял твою душу и обратно вложил с содержанием иным. Я придумал тебя, как обман, как игрушку. Забавляясь, я дал тебе нежный голос и взгляд, твои волосы, губы и даже веснушки. Я придумал тебе, это я виноват. Я лепил тебя долго, придирчиво, строго. Вынув лед, я добавил твое сердце огня. И совсем уж свихнувшись, возомнив себя богом, я придумал тогда, что ты любишь меня.